Это отказ хирурга от операции. Дай бог, чтобы было так больше таких хирургов, потому что в предыдущие годы, 10-15 лет назад, конечно, была немножечко другая тактика ведения таких пациентов. И сейчас, наоборот, ко мне приходят вот пациенты с уже отрезанными язычками, с перешитым небом, с небно-глоточной недостаточностью, и так далее, у которых возобновился храп, потому что храп у них начал вибрировать другие структуры ротоносоглоточной области. Такая же выраженная дневная сонливость, такие же снижение по жизни мотивационных каких-то моментов, снижение работоспособности, памяти, частые пробуждения, и так далее, там жалоб море. Но назад не пришьешь уже. Но уже назад не пришьешь, естественно, там единственным вариантом становится, да, СИПАП-терапия, потому что уже это послеоперационное состояние,